Всем привет! Вчера весь день в Рязани был дождь, и меня спросили, как во время дождя я смог разжечь костер в лесу. Даже в самый сильный дождь дерево намокает только снаружи. Достаточно разломить полено пополам. Внутри оно все сухое и прекрасно разжигается. Иногда, правда, очень сложно отличить мокрую древесину от сухой, и прислонив к губам, можно почувствовать, где дерево сырое, а где сухое.